холодно. Но нос уже красный. Держи нос по ветру. Всем привет! Привет! Сегодня я со своей приятельницей Ксюшей, и мы гуляем на рыбной неделе. Да. Это фестиваль «Золотая осень» в Москве, и будет интересно. Да, я уж надеюсь. Пойдем гулять. Пойдем. Да, тут всегда Новый год. Ну вот мы ночером здесь гуляли. Вообще нереально, как будто какой-то walking-стрит в Таиланде. Да, ой, какой-то черный швейцар. И Ксюша. Вот, да, вот такое безобразие пестрое. Да, в этот серый хмурый день. Пестрит тут, понимаешь ли. О, вот она и рыба. Ага. Вижу эти жирные тушки. Так, посмотрим, чего у нас тут. Нельма, спинка. 200, 2310, ну конечно. Это ваша рыба? Ну, у нас есть нельма. Я не знаю, якутская это или нет, но, скорее всего, какая-то вот сибирская. Вот омуль, ой, муксун, ну это наш, наверное. Здрасте. На пару вопросов. Здравствуйте. Насчет чего? Насчет музыки. Насчет музыки, ой. Я вам сейчас покажу фотографию Ага. и попрошу назвать имя этих ребят. Ну не имя, а вообще кто они и чем занимаются. Мгм. Готовы? Да. 3-4. Quest Pistols. Они раньше танцевали, а теперь поют. Круто. А что они поют? Стрекоза любви. Ой, без понятия. Я уже не помню. Ну, Стрекоза любви, что-то еще они поют. Да. А можете спеть «Стрекоза любви»? Я устал, хочу любви. Ну, я даже не помню. Чтоб навек. Да. Можете петь что-то в этот момент? Блин, ребята, такой позор. Ну как, для меня позор, а для Ксюши веселуха. И, к счастью, она знает, кто эти ребята. Не, ну это весело, да. Не, молодец. Повеселились. Посмотрим на людей. Да. Себя мы уже показали. Смотри, устрицы, мидии. Вау. А расскажите, пожалуйста, что вы делаете, какие-нибудь тонкости процесса открывания устрицы? Вам надо найти правильное место, чтобы она вас спустила в свой домик, а так тонкостей нет. О, кажется, нашли, да? Сила нужна, да? Нет, здесь ловкость рук, на самом деле. Она с двух сторон держится за раковину. Главное найти правильное место, где у нее эта мышца находится, перерезать, тогда она откроется. Представляете, какая жестокость? Фу, я обязательно попробую какую-нибудь. это чудо стоит? 150 рублей эта штучка. Я хочу. Ну, после мастер-класса. Да, давай. Обязательно. Потому что это надо попробовать. Это правда вкусно. Видите, за нами шатер стоит, и это на самом деле кухня импровизированная. Да. И будет шеф-повар какой-то именитый московский, и он будет учить нас готовить морепродукты. Вот. Так что мы сейчас будем кулинарить. Ну вот мы внутри, на нас фартуки. Начнем. Кусочек. Вы нарезаете его сначала вдоль и режете еще на 4 кусочка. У вас должны получиться маленькие дырки. В конечном итоге мы соединим все в одной миске. Это мы накроем сейчас. Даже можно не накрывать, мы просто оставим это. А долго не должно мариноваться? Полчаса, 15 минут. Можно оставить и на час, можно поставить в холодильник, чтобы он был холодный. Прошел час. Прошел час. Все, нам несут кусочки тунца, и мы будем их терзать. Так, филе тунца будем нарезать его на тартар. Учимся нарезать. Но я так понимаю, что нарезаем по волокнам. Начало. Ой, как красиво у тебя, а у меня Вот это тоже красиво, у тебя просто немножко поярче. У тебя поярче. Голубику, мы ее на Смотри, какая красивая. На 4 части и туда. какой запах. Запах офигенный. Новый год.
щедро получилось. Это оливковое, Это на ваш да? вкус. Да. Спасибо. Чуть-чуть, прям 3 капельки, да? Да, очень мало получилось. Это бальзамический уксус. Его, правда, совсем не надо. Он такой насыщенный. Меня сними. Красиво, красиво, все. Сейчас мы будем делать рисовые лепешки. Да. Видели? Так она выглядит. Сок апельсиновый. Взяли перец. И буквально чуть-чуть. Что я приготовила одной рукой. Да, это важно, чтобы вы не думали, что я тут навалила. Это важно. Так, а вот у Ксюши, конечно, все вообще с душой, художественно. Но я, пожалуй, уже попробую. Я пришла сюда, за белый стол, сразу свет такой шикарный. И вот это вот мой тартар. Называется «Однорукая Вика готовит». О, какая прелесть. Шеф-повар похвалил. Сказал, что это вот то, что надо. То самое, да? Ну ладно, черт, а мы будем поедать свое некрасивое. Приятного. Так, подцепим голубику и... Ой. Ну, тартар. Ну, разве он может быть плох? Он всегда вкусный. Так. И вот эту вот хрустящую рисовую лепешку. Да, вкусно. Ну все, мы только что вышли с мастер-класса. Вот, Ксюша, расскажи свои впечатления. Мне все понравилось. Я прям научилась готовить тартар. Класс. Повар такой, он, мальчик молоденький, видно, стеснялся. Мне казалось, что ему 15 лет, и мне хотелось сказать, где настоящий шеф-повар? Нет, Павел молодец. Он, несмотря на свой возраст, очень все так красиво рассказывал. Куда мы идем? Мы В идем. сторону детского магазина. Обожаю я вот именно вот этот подъем, спуск. И там банк Гринготт из Гарри Поттера. Да. У нас происходит мастер-класс по кузнечной ковке. То есть вы можете отложить вот это жуткое изобретение, Оно удобное. взять молоток и вместе с нами что-то сделать. Например, уничтожить свою салфетку. Вот. Перековать ее в что-нибудь более полезное. Да. Вот Так. это самые простые изделия, которые можно делать с нуля. Новичку. Это что, шпильки? Вот это шпильки, вот это гвоздики. Серьезно? Это для волос? Я хочу попробовать. Да. Вот. И сделать вместе с нами какое-то самое простое изделие. Изделие, соответственно, после того, как вы его сделаете, вы его можете забрать с собой. Далее, если вы хотите приобрести что-то более интересное, ну, не такое простое, здесь у нас выставка ярмарка. Вот из этой штуки можно сделать вот такую. Ну что вы пристали Вот к моей из этой вот селфи-палке? вещи можно сделать вот это. Да! А вот эту вещь изобрели те же самые, которые изобрели вашу селфи-палку. Это штука японский сюрикен. Окей. А это бросаться ими во всяких нехороших людей. Это тоже бритва, но для орков. А вы, ребят, толкинисты? Нет. Нет? Мы занимаемся исторической реконструкцией и художественной ковкой. Понятно. Спасибо. Где-то там Петя едет. Обожаю центральный детский магазин. За витражи, за эти часы.
ребят, я, наверное, попрощаюсь с вами. В общем, всем пока!